Привет, меня зовут Евгения, я уже 13 лет живу в Германии, сейчас в Берлине. И хочу рассказать немножко про стереотипы, которые сложились у немцев про украинцев, ну, в частности, про украинок. Потому что, когда я приехала, я очень часто слышала такую, такую фразу, «А, ты из Украины? Да, украинские девушки очень красивые, но очень доступны». Или «О, у вас, ты, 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 наверное, хочешь со мной встретиться, потому что тебе нужен мой немецкий паспорт». Это был самый час такое предположение, или, если я говорю, что я из Украины, слышал ответ: а, да, у меня была девушка из Украины, она все время пыталась меня развести на деньги. Или, например, когда я говорила, что я из Украины, я слышала, что, ну да, вы, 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 вы все выходите замуж за немецких мужчин. Получаете паспорт и сразу же после этого разводитесь и потом перетаскиваете в нашу страну своих мужей из Украины. Вот, но это такие негативные стереотипы, которые, слава богу, сейчас уже все реже и реже встречаются. Я за последние годы я почти не слышала так, таких фраз. Вот, ну, и еще такой стереотип, конечно, что мы все пьем очень много водку, мы очень много пьем, и и, и я на самом деле всегда объясняю, что в Украине девушки наоборот пьют очень мало, и в присутствии мужчин вообще почти никогда. Ну так